Двухуровневые апартаменты, общая площадь 10-14 квадратных метров, система «Умный дом», вся бытовая техника Германия. 2 машина места в подземном паркинге входит в стоимость. Но, что, конечно, во многом формирует цену данных апартаментов, это исторический центр города Хамовники. А чего у вас так холодно-то здесь? Ну, так этот же, ну, скажи, я скажу. Умный дом. Да. О, я вчера как чиханула, да так громко, что кондиционер включился, да, а выключить не можем. Могу вам ангоровые кофты принести.